Що буде з наступами вересень? Херсонська область. Наступ ТРФ, покажіть, будь ласка, Христова дама. Шестірка червова. Пікова десятка. Шестірка пікова. Вісьмірка червова. Ну, дивіться, нам карти зараз показують, те, що да, вони планують масштабувати. Шестерка Пикова – это дальняя, дальняя дорога. Соответственно, нам карты намекают на то, что они планируют масштабировать свое наступление, они хотят захватить больше территории. Пока по десятке Пикова, слава богам, непонятно, для них даже, получится это сделать или нет. Пока карты говорят, что нет. Но это все будет длительно, и это будет более масштабно. Шестерка пиковая. Дальше. То есть, да, то есть это будет продвижение дальше. Хорошо. Так, у нас будут дела в Херсонской области. Зарисом показываю, будь ласка. Ну, десятка будет новая падает. Карта хорошая вообще. Дай боги, дай боги. Да, но семерка пиковая и туз пиковый падает. Откройте пиковый туз, мне, пожалуйста. Я считаю, что это когда будет праздник разведки, они ударят чем-то по Херсону. Ну, по Херсонской области. По Херсону Туспиковый падает. То есть будет какой-то выход баллистики. Чем-то они ударят серьезно. Туспиковый в день. По королю пиковому в день. В праздник разведки Это будет Или снова по мосту, по логистике Или как-то так, но будет прилет Запорожская область Ситуация с наступлением угу. Тут дела у них Немножечко хуже, чем в Херсоне Пиковая дама, но нападает с пиковым вольтом Соответственно, не так, как им бы хотелось. Не настолько все масштабно. Вот туз червовый этот. Туз крестовый. О, восьмерка крестовая. Десятка пиковая. Тоже пока непонятно, какая-то такая. Но в Херсонской области дела лучше, чем у Запорожской, например. Днепропетровская, Харьковская и Сумщина. Днепропетровская область. Будет какое-то движение России. Угу. Ну, карты семерку показывают. То есть там всегда движение типа идет. Mm -hmm. Харьковская, сумщина две шестерки по Харьковская сумщина. Обстрелы я понимаю. Карта примерно одинаковая по всем областям, чтобы все понимали, падает. И для них плюс-минус хорошая. Карта влюбленных, карта выбора. Но в данном случае карта дьявола. По Херсонской области будет расширение и будет более активное наступление Запорожское. Тоже шестерка мечей падает, движение вот идет. Карта мага у них какие-то есть. Планы, стратегии, тройка падает. Откройте мне мага. Семерка мечей. Семерка мечей это про сбор информации. Они сейчас обдумывают наступление по Запорожской области. собрать инфу. Днепропетровская область. Угу. Ну, тут такое семимильные шаги. Тут больше по обстрелам карта показывает. И карта повешенного. То есть тут говорится о том, что все-таки наступление такое медленное, и у них есть там затыки, как я говорю. Да? То есть медленно все очень. Если сравнивать Херсонская область, у неба и земля. Э -э -э Харьковская и Сумщина. Рыцарь мечей. И карта императрица. Там вообще бойня за землю падает. И пятерка мечей. То есть там будут бои. Рыцарь мечей, императрица, это карта земли. И пятерка мечей. Там бои, а продвижение... Ну, продвижение как такового по семерке кубков не особо нет. Мне кажется, что в Харьковской области они больше занимают э, вот, вот, вот те вот позиции, там, где они сейчас находятся. И там просто бои идут, нежели движение. А касательно Сумщины, в сентябре, Сумщина обстреливается жестко. Карта башни, это про обстрелы страшнейшее просто. Движение. Ну, карта отшельника, она говорит про оккупацию. Как ни крути, пятерка жезлов. То есть оккупация будет все равно и паш кубков. по кубков – карта чего-то нового. То есть будут в сум... на Сумщине будут оккупироваться какие-то новые точки, новые какие-то места, к сожалению. Вот. Но пятерка жезлов нас успокаивает и говорит о том, что это будет не настолько прям масштабно, Вот, то есть самая плохая карта падает на Херсонскую. Сейчас потом на второе место я ставлю, наверное, Запорожскую. З Сумщиной вместе. Как-то вот так вот. Харьковскую на третье, а Дніпропетровскую на четвертое место вот так вот по сложности. Шеплину. Весьмирка Христова це разговоры. Роз, це, я думаю, це розмови, переговори. И так далее. Семерка Попикова и червого дама. Ну, червого дама тут самая про. А, это карта надежды в данном случае. И семерка Пикова. То есть, как бы он ни надеялся, он особо сейчас роли не играет в этих переговорах. М -м -м. Больше три десятки падают. Падает. Валет Христовий, паде Вісьмірка, червова і король був новий. Тобто я вважаю, що хтось ще може втрутитись в переговори. Тобто зараз є Трамп, Путін, Зеленський, хтось буде ще четвертий. Не знаю, Ердоган, Сідзепінь. Ми нікого не, не, не обговорювали да, по картах, але хтось буде ще четвертий. Якийсь чоловік буде четвертий, який буде е, вести переговорну цю лінію. Пікова дама. Пікова дама, дама в даному випадку означає, що буде дуже багато конфліктності і саме негативу навколо цих перемовин. Подивимось контекст, давайте. Десятка червова, Пікова валет. хрестовий король, повнолитись. Коротше. Тут карти говорять про те, що дуже багато буде ну, да, інформації, дуже багато буде розмов, взагалі багато дій, якихось незрозумілих і по піковому вальту, тобто пустих дій. Тут нема ні позитивного результату, ні негативного. Взагалі ніякого. Просто багато як я кажу, да, негативного. Причому. Тобто, поки що я не бачу, що. Ну добре, а взагалі ці перемовини хоч до чогось призведуть? Десятка пікол. Поки що не зрозуміло. Поки що. А від чого це залежить? Що і як? Так, від чого це залежить сьогодні? Може, Ну, зараз все пусте, розумієте? Тупо пусте. Пусті розмови, пусті зустрічі, все пусте. А що може вплинути на оці перемовини, щоб вони були не пусті? Піполадамо. Та що ж таке? Карти все одно показують, що все одно воно все пусте. Ну зараз? Добре. Тут Туз хрестову. червова. Ну, і утох. Ну, бачите, типу, вони планують. Типу, планують, але через те, що зараз все ж таки, бачите, мірка Христова тут червова десятка і тут спіковий вниз, тут карти нам натякають на те, що зараз все ж таки Західна Україна буде постійно під обстрілами, вони бояться, вони бояться, що по аеропорту дадуть балістикою чи ракетою якоюсь. А ви знаєте, в чому прикол? Прикол в тому, що це може бути, бачите? Тобто Тут у нас ту піковий вниз падає, і він е карта вона завершає розклад. Тобто, карти натякають на те, що може бути удар по аеропорту у Львові саме. Тобто, вони це розглядають, до речі, вже навіть якщо він ще не відкритий. Це попередження. Ну, тус падека. Наступ буде посилюватися, поки я окупації всієї Донеччини не бачу, того що дев'ятка пікова не спаде, але вони рухаються саме до туза. До цього рухаються, і, на жаль, тут карти не дуже хороші зараз падають саме для нас. Для них, тобто, взагалі класна карта. Для нас ні. Поки що не бачу найближчим часом. Ну, Шестірка Бубнова, вона говорить про те, що вони мають бути дуже скоро. Це найближчий час. Давайте до 10 числа. 9-10 число, десь там. Після свята розвідки.